мясо может быть. Понятно. Там голосок, только разбочился на план. Еще Рашид свое отвалил тоже, там еще плечи. Ну как-то так. А тут-то бабочный, да? Что? 27, да? Да, да. Ну я так и понял, что у меня пальцы не везде попадают. А вот на этой можно быть, сейчас я попробую. Сыграй на простой гармошке, по каким ты будешь. Не сыграй. Не сыграешь. Не сыграй. Чуть-чуть выше. С большим. А тут вот она. Свою ты не ищи, наступит скоро та пора, любовь придет к тебе сама. Наступит скоро та пора, любовь придет к тебе сама. Васильки красы не скроют, васильки любовь откроют, счастье людям отдадут и меня к ней приведут. Васильки красы не скроют, васильки любовь откроют, счастье людям отдадут и меня к ней приведут. Счастье людям отдадут и меня к ней приведут.
Ой. Ну как сумела. Играть или надо четко, если берет. Четко, а ты тоже нот не знаешь. А как ты? Заволокин как сказал? Что, настоящий гармонист тот, который нот не знает. Брехня это все. А? Брехня это все, говорит. По нотам только, да, алло? Совместно. Совместно. Ну я ж не обобщал, вот что ты вредный такой? Какой есть? На сбор гармонистов есть. 12 гармошек было, ни одна не сожгла. Сойдет, да? Сойдет. Не-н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 е
А что не будет? А мне все равно. Давай. Нет, уже. Давай. Начинай. Ну давай, ставь. Начнем записывать. Ну, я думаю, что мы уже начали записывать. Вы уже писали, да? Ну да, записали. И давайте познакомиться, как бы здороваемся. Здрасте, дорогие друзья. Сегодня мы приехали в гости Пристинского или Пристинский район. Пристинский район. Утерлук. Курской области. Утерлук, да. Я сам тоже солнечный, да. Ну и сам был не один солнечный. Вот, если мое детство в Солнце прошло, поэтому я тоже Курский, недалеко от вас ушел. Вот, и Алексей сегодня пригласил в гости, и как бы здесь вот мы... Так сказать, к корням. Да. Здесь вот мы познакомились с вами. Как бы встреча у нас неожиданная.
знаем друг друга, мы не знаем, как друг друга зовут, поэтому давайте представимся. Сергей Анатольевич Поспехов. Виктор Алексеевич Овощеков. Владимир Николаевич Белозеров. Дедушка мой Яськов Николай Васильевич, дедушка Алеша. И, как я понимаю, вот настоящие такие природные германисты, которые помнят Заволокина, которые уважают Заволокина, играют по его правилам и законам, как мы услышали, не признают нос. Мы признаем, но мы их не знаем. Давайте что-нибудь. Что не портит музыку? Это до заканчивания. Симка идет наша. Что же Сергей, как я понимаю, играет как бы с детства, играет... Я играю на гармошке с 6 лет. С 12 начал играть на баяне. 14 лет уже легко отыгрывал свадьбу. Ну, сейчас, наверное, на свадьбу первый будет, да? Ну, если приглашат. И получается, на слух, как бы, вы любую мелодию можете любую. Сыграть. Любую. Начинайте петь, я буду за вами играть. Сразу. Наташа хочет напечатать. Просит он правый путь.
открыли лицо, эта гармошка даже, честно говоря, больше нравится, чем у Тульской. Тульская богатая, она богатая, там никто не спорит. Да, это такая вот она, какая-то лохая. Очень хорошая, Алексеич, гармошка. Мы с тобой поменяемся. А вот вы скажите, Сергей, как бы вы играете, а кто такие тут потомки? Отец играл. Отец. Ну, сейчас у меня дочка на баяне, у меня дочка директор. Короче, дети пошли по моим стопам. В общем, как я сказал, обычно говорю, у меня трое детей. Двое умных, третий сварщик. Девчонки пошли по моим стопам. Они в культуре. Оба директора. Домов культуры, дворцов культуры. Вот этот красивый дом культуры, который вместе. Нет. Нет? У меня одна в Губкино, вторая в Строителе. Отец у меня на гармошке играл, от него я начал. Дочка. Да, дочка заканчивала. О, спасибо, черт, с отцом с моим. Это ж не разлей вода была. Не один. Ни одна бочка была. Самого она была попита. Давай, Сергей. Как бывало. Так что, как-то так. Пока руки шевелятся, гармошку не брошу, баян не брошу. Играю на всем каждый день. По сколько часов? Ну, по сколько часов, я не по сколько. По вас больше? По возможности. Я живу один, я жену схоронил. Живу один. Поэтому контролировать меня некому. Когда сел, когда закончил. Сам по себе. Может еще что-нибудь? Никто не ругает? Никто, нет. Никто не. Серега, давай спросим. Да я не пою совсем. Это я за компанию. Давайте. Мимо этой коты, мои бравы собаки, два. Мимо
ты как красиво. Там еще купил. Не, ну раз заметьте, как наши мужчины поют хорошо. Очень. Да, ты да, я это серьезно. Да, я слышу хорошо. Так вариантов там много, каждый поет. Не открою окно, я пришел с работы, сильно уморился, теперь я сплю давным-давно. А в итоге потом, что парень, значит, в эту хату не придет. Сейчас он лебедь плавает. Поедорать не получится, калину можно спеть. Ой, калину. Ой, калину. Только алую можно. На церкви не венчал, а вся душа горит в огне. Зачем казак ты все получал? На вороном своем коне. Зачем ты встретился со мной? На коне, коня поел. Зачем? А судьба, а судьба, а судьба, а судьба, а судьба.
больше ты. А солнце светит, как это темно. Зачем станицы с тобой? Казачки ходят давно. А судьба моя, судьба, а судьба, а судьба, скажи, почему? А судьба, а судьба, а судьба. Я Матерные помню. Пошел. Бросилась, Марьюшка, в реку ты, что же не замолкла, да, навсегда ты, как забрали милого в реку ты, как ушел твой суженый во солдаты, и я слезами горькими горницу вымою, и на годы долгие дверь закрою. Наклонюсь над озером и вою, высмотрю, как в зеркале, что с тобою. Травушка, муравушка, сочная, мятная, без тебя
тебя ломается. Ветры дуют, долюшка солдатская, родная, родная, что как пули грудь твою не минуют. Вот возьму кольцо мое с белого блюдца, хоровод завертится грустно в нем. Пусть мое гадание сбудется, сбудется, пусть вернется суженый вешним днем. Ой, как прежде весело, идучи к дому ты, тихим словом ласковым утешай. А житие невестимо, омуты, дожидает Марьюшка. Совсем зарос, ничего я здесь не слышу, кроме шума от берез. Ушла душа России, нашей она была милей всех краше. Ребятнёй мы у двора, как бабули и дедули провожали в города. Ушла душа России, нашей она была милей всех краше. Ушла душа России, нашей она была милей всех краше. Покидаю я родные для души своей места, понимаю, что былые не вернуть мне времена. Ушла душа России, нашей она была милей всех краше. Покосились все дома, на окнах занавески, а за ними пустота.